Всем привет! В первую очередь хотел бы всех поздравить с победой на Евровидении Джамалы. Это радостное событие, неожиданное. Вот. И непосредственно перейти к своему выступлению. Мое выступление касается инноваций, которые происходят в нашей жизни. Человечество постоянно развивается. И оно проходило за время своего развития разные стадии. Это было земледелие, промышленное. Сейчас мы перешли в эпоху информационного развития, информационных технологий. Но каждый этап своего развития, переход между этапами, происходил с какими-то сдвигами. То есть для того, чтобы произошел переход от земледелия к промышленности, должны были произойти какие-то научные достижения, какие-то новые технологии придуманы, чтобы люди могли начать развиваться в новом направлении. Вот, сейчас мы вступили в эпоху информационного развития. И я работаю в такой сфере, в IT-компании, которая именно непосредственно занимается подобной деятельностью. Вкратце расскажу о том, чем занимается наша компания, в которой я работаю. Мы работаем, как я уже говорил, в сфере IT, но предоставляем IT-продукт для логистических компаний и для компаний, которые нанимают транспорт. Это достаточно сложный бизнес, это сфера услуг, которая имеет свою специфику. Специфика заключается в том, что это не конечный продукт, который можно взять и пощупать. То есть на заводе произвели деталь, например, компания-производитель продуктов произвел продукты, доставили в магазин, их можно взять, пощупать, посмотреть. Сфера услуг, она другая. Здесь невозможно пощупать, и результат можно оценить только по тому, как он сделан, хорошо или плохо. Вот. Логистика такая сфера, которая имеет свою специфику. Специфика в том, что процесс работы давно налажен у компаний, которые нанимают транспорт, непосредственно у специалистов, у логистов. И они не хотят менять сложившуюся ситуацию. Да, возможно, есть возможность улучшения. Да, возможно, есть варианты, как можно попробовать делать что-то лучше. Но процесс налажен, и люди, и специалисты, они, как правило, не стремятся что-то менять. На мой взгляд, и это научно доказано, что нежелание менять что-то в своей работе, в своей жизни, в общественной жизни, как правило, заключается в том, что это идет еще с развития человечества с самого начала, идет от страха. То есть человек боится что-то изменить, он боится выйти из своей зоны комфорта, он боится потерять контроль, поскольку при внедрении изменений каких-то он начинает, при внедрении каких-то изменений человек попадает в незнакомую ему обстановку, в которой он уже не может ориентироваться так, как он ориентируется в своей зоне комфорта. Вот. На мой взгляд, эту ситуацию нужно менять и не бояться рисковать. Вот, пробовать что-то новое и таким образом путем проб и ошибок за счет улучшать свою жизнь. Вот, если каждый человек будет делать какие-то небольшие маленькие шаги, но в хорошую сторону, в сторону изменений, то в целом для всех нас, для общества, для страны, это будет иметь огромный колоссальный эффект. Я все. Спасибо.